Все как положено.
Айвазовская. Читал, кто здесь? Тепло, что было. Я имею в виду вечером. Да, он каждый день так выходит. Да, всегда. Здесь по побережью вернуться обратно можно? По побережью? Да, можно, По побережью можно. можно вернуться обратно, да?
Нет, автоматически как стоматолог. И заметьте, они ответят в ответ, что они тоже тебя узнают, но не могут вспомнить фразу «тише». Я сколько раз я такой, что потом вспоминаешь, что когда ты просто на встречу оно очень аварийное состояние. Чё? Комфортно. Нет. Ничего Так не а что ты тут? Я ради того не буду. Ну я помахала, так я подняла, я помахала. А Мария, а я вижу, нет. Что-то незнакомое. Папочки, это сложно. Может, какой-то кипятильник надо шарахнуть? А? Если кипятильник шарахнуть, Только не дома. Я же малой сказала, чтобы она их хотела. Утром глянула, куда их тащить? микроволновки нет. Микроволновки нет, микроволновку высушка. Надя предложила феном сушить. Интересно, я же принимал вот эти вагоны, что с вакуумными. Там так и стоят холодильники, эти самые, или поубирали? Стоят. Стояли? Хвастался в общем. Денников хвастался очень. Нужно Колымцова и вагоне. Что поставили это самое? Ну да, вчера у них замена вагона была, там математика. Ну да. На Машу, в общем. Они приходят, в общем, ну, сразу как-то животные, как всегда, подходят к дороге, вам вагон меняют. Но не заходят, какой вагон меняют? Разве вагон меняют? 50-й менялся, и у них вагон менялся. А они, в общем, я знаю, что такое, кто-то увидел, когда недавно увидел, в программе написано, короче, что на Азовском кассе оказался Ивазовка, чесала вообще план. По Ивазову? Прибежала касса, начала кричать, возмущаться, говорит, а что у вас касса открыта, по телеграмме должна быть открыта, как было, что ли? Так это Вот правильно. телеграмма в Азовском написано закрыта, что это касса закрыта, везде это. А там Азовского пошли, побежала. Дебилу я услышал. Видал он кусок по-английски. Жень, А, тут надо эту мокрую одну съесть. хорошо горит. Ты подожди.
подъехать надо. Еще не пора. Но уже близко. Мы уже проехали серединку. Так знаешь, могу. Да. Вы можете присесть. Да на Войзовской там тоже заходить будут, наверное. Как? Что? Ну, он с утра что-то там, то по телефону покопался, то еще. А его задачили просто, понимаешь, сказали вот эти приказы вообще, а у них этих приказов не было. Жаль, что не представляет, кто очень находится на работе. Дали задание, а у них нет. Это должен все ехал и спрашивал, у тебя такой метод, потом а у тебя случайно метод вообще. И, кстати, у кого-то нашел очень, и вот это, чтобы его сбросили, вот по всей, называл свой Это он припаренный. Погода сегодня так действует на Вы же людей. ушли, я сижу такая, жду, он говорит, да ты что сидишь? Я говорю, жду, говорит, да что ты ждешь? Я говорю, рубашки. Их же печатать надо. Сел, Они еще так с месяца два побегают, особенно. Все, можно каждому по ящику заказывать туда. Или серую машину с листом. надо же подумать. Или будет ключи работают. Твоя, наверное, знаешь, вот идешь на эту руку. А с этим более прикольно. Айвазовская!